У Соловьева срочно достали орешник из-за выдуманной атаки на резиденцию Путина. Я обращаюсь к министру обороны и к личному составу вооруженных сил с огромной просьбой отомстить за нашего верховного главнокомандующего. Нужно понимать, что эта попытка была направлена не только на устранение нашего президента, нашего верховного главного командующего. Расчет был простой. Уничтожив Путина, мы будем искать фигуру, кто его заменит. Это время, это срыв всех переговоров, это остановка темпа наступления, в конечном счете принуждение нас к позорному проигрышу. Что мы должны сделать? Мы должны сделать так же, как Нетаньяху. Применить все. Надо орешник, применить орешник. Надо применить Посейдон. Без разницы, кто подавал оружие этим. Британия, Германия, без разницы кто. Это прямая война, и за нее нужно отвечать. Так как собирается отвечать Москва на свою же провокацию? Поверит ли Дональд Трамп лжи Путина? Вот об этом и не только мы поговорим прямо сейчас в этом стриме. Меня зовут Анастасия Нрицына, и вместе со мной журналист, блогер и автор YouTube-канала «Вот что». Антон, здравствуйте. Рада приветствовать. Добрый день. Друзья, обязательно напишите свои комментарии, поддержите наши видео своим лайком, указывайте, из какой страны, из какого города вы нас смотрите, ну и, конечно же, подпишитесь на наши YouTube-каналы. Итак, на «Россия-1» невероятно быстро слепили спецвыпуск вечера с Владимиром Соловьевым о якобы атаке на резиденцию Путина. Хотя вот, кстати, в программе передач на эту неделю шоу вообще не значилось, потому что они уже ушли на новогодние каникулы. Но вот внезапно вернулись. И в студии некий представитель Совета Федерации России Кондратьев объявил, что целью атаки было убийство Путина, после чего сразу перешел в любимый жанр Роспропаганды, ядерных фантазий, Посейдонов, орешников и так далее. Антон, а как вы думаете, что это вообще было? Откуда взялись эти обвинения об атаке на резиденцию Путина? Как и всегда, это подготовленная информационная операция для того, чтобы каким-то образом снова повлиять на Трампа и либо оттянуть, либо пожалобиться ему и говорить, что, мол, посмотри, что творят украинцы. Но это настолько тупо и топорно сделано, когда лошадь эта, Лавров, заявляет о том, что по резиденции Путина отправлен 91 беспилотник, а на самом деле их вообще на территории Российской Федерации, их же Министерство обороны сообщает, летело 86 или 84, на коленке сработано. И здесь та же самая история. Внеочередной выпуск. Нужно кричать про «как они могли такое допустить?». А у меня чисто вот, как я всегда в своих выпусках задаю вопрос этникам. Как так объяснить? Когда мало того, что 1,5 миллиона Путин кончает, и никакого соболезнования матерям, там где-то по мирным прилетает по тупости и по вине Кремля. И ничего, нормально. А здесь по резиденции, в которой, скорее всего, его там не было, потому что оно прячется по бункерам, по далеким бункерам, там -5, -12 этаж. С этого раздуть прям такую страшную операцию. Ну, я не знаю, мы дальше поговорим про реакции непрямоугольного кабинета, потому что они просто шокируют. Да, но вот вы вспомнили о сводке Министерства обороны. Давайте мы ее еще раз покажем. Там действительно, по данным РФ, в ночь на 29 декабря на территории России якобы было сбито 89 украинских беспилотников. При этом, по заявлению коня Лаврова, сразу 91 БПЛА направлялся исключительно к резиденции Путина в Новгородской области. Но вот почему-то там, сообщают, было 18 беспилотников. Знаете, что интересно? Об этой атаке на резиденцию говорит только Москва. Зеленский, конечно же, все это отрицает, Украина также отрицает, но я просто до того, что если бы была такая атака, то о ней до заявления Лаврова, уже точно кто-то бы знал и кто-то бы сказал. В том числе сами россияне, которые любят снимать видео, когда что-то взрывается, летят беспилотники или даже их там сбивают средства ППО и так далее. То есть это было бы все слышно. А тут, оказывается, тишина, никто ничего не видел, но 91 беспилотник сбит ПВО.
Я вам больше того скажу. Зачем доверять Зеленскому или Путину? Просто обратитесь к международные спецслужбы, не международные, там, западных стран. Они бы прекрасно это все знали. У них есть спутниковые снимки, у них есть своя разведка. Уже бы сказали, ну да, такой удар был. В принципе, даже если бы он был, а что здесь такого? Что здесь такого сверхординарного? То, что эти стреляют по детским садам, по полностью гражданской инфраструктуре, это никого не беспокоит, это как бы нормально, это в порядке вещей. А здесь по какой-то гребаной резиденции, в которой там Путин, может, раз в год или два бывал, такой поднимать ажиотаж. Более того, там какая-то шляпа звонила Пескову и говорит, а вы покажете какие-то доказательства? Или мы это позже поговорим? Но я Давайте мы послушаем Пескова. Действительно, Давайте. к нему позвонили и спросили, какие есть улики, что действительно Украина атаковала эту резиденцию. Послушаем. Есть ли, скажем так, вещественные улики попытки этого нападения на президентскую резиденцию и намерены ли их России представить? Может быть, это обломки беспилотников, которые были сбиты? Я не думаю, что здесь должны быть какие-то улики, если такой массовый налет дронов осуществляется, которые благодаря четко отлаженной работе ПВО были сбиты, были нейтрализованы. Но что касается обломков, то здесь я не могу сказать, это скорее, естественно, это тема для наших военных. И я знаю, что, естественно, мы видим, что и сам Зеленский пытается это отрицать, и многие западные СМИ, подыгрывая киевскому режиму, начинают разгонять тему, что, дескать, этого не было. Это совершенно безумное утверждение. Конечно же, какие могут быть улики? Даже все обломки, они просто распарились. Вы даже не представляете, насколько это тупо, потому что вот его первый вопрос, а предоставите ли какие-то улики? И что он отвечает? Какие могут быть улики? И дальше он просто не продолжил так, как оно есть на самом деле. Следующая фраза должна была быть, если пришел приказ из Кремля. Ну какие могут быть улики? Пришел приказ разогнать эту проблему, и мы это успешно делаем и раздуваем. Какие могут быть улики, если был массовый налет? Наоборот, если налет реально массовый, то должны были быть и видео, и валялись бы обломки этих беспилотников, и куча людей, которые бы это все видели и снимали. Но этого абсолютно ничего нет. Кстати, Антон, а есть ли у вас понимание, почему именно такая реакция у Лаврова, у Кремля? Ведь они же много раз заявляли, что Украина бьет по гражданским объектам, по жилым домам, по больницам и так далее. Но почему-то они никакого ответа Украине не обещали. А вот тут, когда там резиденция Путина, то все давайте быстренько где-то там выезжайте из Украины, потому что будет хана. Ну, у меня, кроме как, это, как называет Трамп, козырь в рукаве, против того, что реально Зеленский с Трампом действительно о чем-то договорились, как они сказали сами, там, что-то на 100% решили, что-то на 90%. И это все нужно каким-то образом срывать, и поэтому вот такая вот резиденция. Может быть, понимая самолюбие Дональда Фредовича, как бы они именно выбрали резиденцию Путина, потому что можно было что-то другое подобрать, но нет. А особенно после тех заявлений, которые сразу начали снестись из Вашингтона, просто тупо сфальсифицированная, сделана на коленке провокация, которая должна каким-то образом повлиять на мнение Трампа. Кстати, Трамп отреагировал на эту так называемую атаку на резиденцию Путина во время пресс-конференции с премьером Израиля. Он отметил, что ничего об этом не знает, но будет выяснять обстоятельства. Путин проинформировал его об этой атаке во время телефонного разговора, который состоялся накануне, как раз после встречи с Зеленским. На вопрос, должны ли быть какие-то доказательства от разведспецслужб США, то Трамп ответил, пока это все устанавливают. Как вам в целом реакция Трампа? Здесь она еще более-менее мягкая. Просто до этого вроде бы... это Ушаков. Якобы из телефонного звонка Путина и Трампа говорит, что Трамп был шокирован таким поведением Украины. Для Трампа это было что-то невообразимое. Понятно, они по-своему поднакручивают. Но с другой стороны, это же конкретный идиотизм. Как я уже сказал, то, что они вытворяют с русскоязычными городами Донбасса, которые сравнивают их с бетоном, то здесь как бы Вашингтон ничего не удивляет, в этом нет ничего ни сверхъестественного, ни шокирующего. А здесь резиденция Путина, где просто стоят голые стены и ФСОшники охраняют, просто что-то неимоверное. Реакция,
идиотическая полностью. Тем более, зачем верить какому-то, по телефону? Вызови своих людей, которые отвечают за разведку, спецслужбы, и спроси, было или не было. Но даже если было, вот я каждый раз по максимуму нужно отыгрывать, даже если было, что в этом такого? Идет война. Можно было Трамп, чтобы Путину и сказал по телефону: слушай, ты развязал войну, я хочу ее закончить. А что ты хотел? Чтобы они что, сидели просто и не отвечали тебе? Какие вопросы? Да. Зеленский также сказал, что у самой лучшей разведки мира должны быть какие-то данные, была атака или нет, поэтому весь мир ждет, что нам расскажут. Но вот мы вспоминали в начале нашего видео, что говорят сейчас на Рос-ТВ, там применить Орешник, Посейдон и так далее. Тут, кстати, Министерство обороны России заявляет, что они же уже передали свой Орешник в Беларусь, и он там уже заступил на боевое дежурство. Давайте мы послушаем, что там говорят. Приказываю на боевое дежурство заступить! Ракетный комплекс заступил на боевое дежурство своевременно. Личный состав слажен, расчеты подготовлены, боевое дежурство организовано и несется в соответствии с руководящими документами. Мы осваиваем новые районы боевого патрулирования, проводится разведка новых районов. На них проводятся плановые занятия в соответствии с поставленными задачами. В ежедневном, еженедельном цикле проводятся занятия по боевой подготовке, по тактической подготовке, тактико-специальной подготовке. Личный состав свой профессионализм уже доказал в деле в ходе плановых занятий. Ну, что нам теперь ждать? Что орешники полетят и по всей Европе? Вот это самый интересный вопрос, потому что, если я не ошибаюсь, то дальность Орешника начинается от 500 или от 700 километров. И Киев как раз попадает в радиус этого действия. Они же перед этим кричали, что теперь тоже будут по правительственным кварталам Украины Киева бомбить. Но Орешник не сможет это сделать, потому что слишком близко Киев находится к точке запуска. То есть, получается, Европа, либо какие-то другие регионы Украины. Но я не думаю, потому что не поймут даже прибацанные товарищи непрямоугольного кабинета из-за какой-то резиденции запускать Орешник, который еще мы не знаем, есть ли он на самом деле, большой вопрос. Кстати, заявление Лаврова о том, что Украина атаковала резиденцию Путина и о подготовке военного ответа или там удара, говорит о том, что Кремль решил применить некие дополнительные меры, наверное, принуждения Зеленского, чтобы тот выполнил требуемые Россией условия завершения войны. И в целом, чтобы Украина подписала капитуляцию. Кроме того, Лавров заявил об изменении переговорной позиции Российской Федерации. Вопрос. А что это за меры? То есть какой будет анонсированный Лавровым ответный удар и в чем именно изменится переговорная позиция России? Этого я не знаю, но, как мне кажется, по-любому самая главная цель – это объяснить с помощью вот этого выдуманного налета Трампу, почему они не соглашаются с некоторыми пунктами, которые Украина вместе с Америкой и Европой уже, скажем так, обговорила и согласилась с ними. У меня вот это единственный ответ. Они теперь скажут: а почему вы не соглашаетесь? Уже Украина согласна, все написали, почему нет? А они по нашей резиденции ударили. И теперь мы скажите спасибо, что мы вообще не отвечаем. Пока это выглядит так, с учетом того, как они из ничего раздули и пропагандная волна понеслась, и Лавров об этом ржет, и Песков шепчет, в общем, полностью со всех сторон. Причем доказательств как не было, так и нет. Уже бы хотя бы показали какие-то липовые обломки с прошлых налетов, они все равно там у них хранятся. Но уже бы хотя бы что-то сделали. Нет. Но как аргумент для Вашингтона, мы не согласны, потому что посмотрите, они по резиденции Путина, как же нашего не кончили. Что меня очень сильно впечатлило, это то, что Путин в разговоре с Трампом анонсировал, что он же будет отвечать, бить по Украине, и, наверное, американский лидер ему ничего в ответ не сказал. Или же сейчас Трамп, наоборот, попытается сыграть в доброго полицейского, уговаривая Путина не бить по Украине, взамен требуя от Киева пойти на какие-то уступки. Это, как мне кажется, в парадигме этой логики, которую я сказал до. Правильно, чтобы еще можно было давить на Зеленского. Он уже откровенно сказал. Говорит, теперь из-за этого удара мы теперь будем по-другому разговаривать с Зеленским. Просто в прямом смысле этого слова. Но вы видите, что Москва делает акцент все-таки на военном ответе. Видимо, не особо надеясь на то, что Трамп сейчас будет принимать какие-то
действия в отношении Киева или там сильные меры. То есть они хотят таким образом ускорить этот ход событий. Да, возможно, вот это будет как причина также запустить либо орешник, либо еще что-то. Другой вопрос, что эскалировать куда? Куда больше? Все, что они могут, они это делают. Вот мясными нескончаемыми штурмами отгрызать по метру земли Донбасса и там других областей, да. Это все, что они могут. У них больше нет способности. Если бы он сказал, смотри, мы не задействуем, мы не ведем полномасштабную войну, у нас огромные запасы, вот здесь у нас стоит подготовленная армия, если нет, мы заходим, например, на Львовскую область Беларуси. Тогда это как-то могло бы сыграть. А так куда больше? Жахнут даже теоретически, не дай бог, там они по какому-то городу орешникам. Что это изменит? Глобально ничего. Тут, кстати, больной на всю голову Медведев предлагает другие действия. Он намекнул на убийство Зеленского на фоне заявлений Кремля об атаке украинских БПЛА на резиденцию Путина. И он написал новый пост, в котором помимо этой атаки напомнил также рождественское обращение украинского президента, где тот пожелал смерти, возможно, Путину, мы не знаем, кому именно. И вот Медведев пишет, далее цитата. «Недавно некий тряпичный пожелал смерти одному человеку. Всем понятно, что он хочет гибели не просто одного человека, а вообще всех нас и нашей страны. И не только пожелал, но и дал указания о массированных атаках. Не буду здесь писать о его насильственной смерти, хотя именно сейчас он дышит эта смерть дышит в спину этому человеку». Там, конечно же, он по-другому высказывается. Действительно ли Кремль готовит покушение на Зеленского? Да, я думаю, они не останавливались. Тут снова ты ничем уже удивить не можешь. Как мне кажется, уже было наверное, и не одно это покушение, просто за этим не слежу, но это вполне в логике и поведении Кремля, поэтому здесь ничего удивительного. Хорошо, одним больше, одним меньше. Тем более во время войны это абсолютно Просто он забывает, что в эти игры можно играть вдвоем. И может так оказаться, что захочешь вечером сесть выпить в Финляндии, а там будет накапано что-то не то. Поэтому тут это не только в одну сторону работает. Помните, мы с вами также обсуждали это рождественское поздравление Владимира Зеленского, где он сказал, что все украинцы загадывают на празднике одно желание, щоб він сконав. Россияне все это перевели так, как им нужно было. Они ни на минуту не сомневались, эти путинские клоуны, что речь идет именно о его начальнике. И вот до сих пор они не могут успокоиться, вспоминают постоянно это высказывание и Медведев, но и также в эфире Соловьев. Давайте послушаем. Для чего это сделал Зеленский, мы же понимаем? Собственно, да. Чтобы ни при каких обстоятельствах не оказаться за одним столом переговоров с российской стороной. С одной стороны, да. Они максимально уходят из этого. А что тут знать? Потому что, как должен рассуждать любой человек, отвечающий за безопасность? А где гарантия, что во время переговоров Зеленский не постарается совершить политическое убийство? Ты будешь обыскивать президента страны? Где гарантия, что Зеленский не попытается что-то совершить, если он говорит, что это единственное, о чем они все мечтают? Так что там дальше будет? Он перепутал, потому что политические убийства – это ровно то, чем занимается Кремль уже очень давно. Да. А если бы даже посчастливилось это сделать Зеленскому, то это не политическое убийство, это абсолютно морально-этическое, потому что зло необходимо останавливать. И в этом ему нужно было просто за это поставить памятник, вот и все. А что касается встречи Зеленского и Путина, это уже как-то обсуждали. Тут равных нет, и поэтому он всячески боится этой встречи. И он не победит его чисто в разговорной какой-то логической дуэли, у него абсолютно нет шансов. Да, у каждого человека есть свои плюсы и минусы, но в этом отношении Зеленский и Путин, это абсолютно неравные весовые категории. Они это прекрасно понимают. Друзья, напишите в комментариях, что вы думаете по поводу всех этих выдуманных историй Кремля и по поводу того, как они сейчас комментируют. В целом нам очень интересно узнать ваше мнение, а также не забывайте поставить лайк этому видео. Знаете,
Там в Кремле очень боятся, что Украина будет атаковать Россию в новогоднюю ночь, и, возможно, не только беспилотниками, но и ракетами и так далее. И вот они решили отключить мобильный интернет россиянам. И говорят, что это будет только на пользу, заявил депутат Госдумы Андрей Свинцов. Говорит, что да, могут отключать для того, чтобы обеспечить безопасность наших граждан, чтобы они смогли спокойно выходить на улицы, праздновать Новый год или другие праздники. Такие ограничения могут быть и в новогоднюю ночь, и в любую другую ночь, и в любой другой день. А просто это сегодняшние реалии. То есть СВО идет по плану. Теперь, россияне, оставайтесь без интернета. Ну, конечно. Ну, это, конечно же, это все забота о россиянах. Там, пожрать себе не могут купить. Это для того, чтобы здоровее были, здоровье было. Газа нет. Для того, чтобы ни угарным газом не задохнулись. Там, нефть вся продается, в танкерах плавает. Это тоже, чтобы как бы, вот эта черная жидкость не мешала россиянам спокойно жить. Это исключительно забота о населении. Но хотя то, о чем он говорит, да, они это делают, и они это будут ужесточать. Мне люди постоянно об этом пишут, что с каждым днем все хуже и хуже, и VPN работают хуже и хуже, и очень сложно пробираться. Они просто как бы погружают реально страну во мрак Северной Кореи. Хотя, мне кажется, даже Северная Корея будет, ну, не так тяжело будет, как будет с Россией, потому что там люди не знали, как остальные живут. И можно было рассказывать про то, что там мы выиграли чемпионат мира по футболу, и все в это верили. А в наше время все равно как бы есть достаточно большой пласт общества, который понимает, как обойти, как посмотреть. Они уже знают, как живет другой мир. Здесь сложно будет это все сделать. Естественно, у них не получится, и начнутся проблемы. Давайте вспомним и визит российской делегации, так называемой, в США, в Майами. И вот Кирилл Дмитриев, он там не просто проводил переговоры о мире, но и кайфовал себе в самом логове НАТО. А вот вы там, россияне, идите и подыхайте за все это под Покровском и так далее. Интересно, что российская верхушка показательно глумится даже над своей болтовней про злобные козни Запада, смертельную борьбу за традиционные ценности и скрепы. Но параллельно с этим они продолжают каждый день призывать россиян умирать на войне. То есть, по сути, как на это могут реагировать и те, кто сейчас идет воевать? Им нормально, что их чиновники позволяют себе такую роскошную жизнь? Ненормально. И с каждым днем людей, которые это понимают, становится больше, даже которые поддерживали Путина. Ну, у меня есть как бы те люди, с которыми я переписываюсь, и они о своих родственниках рассказывают. Но здесь как бы вот масштаб плевка, который делают они в рожу своему затонутому сообществу, когда ты не стесняешься, ну, даже если ты катался, ну, понятно, они живут другой жизнью, они не живут жизнью, которому они рассказывают пропагандонские видео и лозунги по телевизору. Мы все это прекрасно понимают, даже сами зетники это понимают. Но когда ты катаешься в Америке и при этом выкладываешь фотографию, как бы абсолютно не прячась, вот так оно, ну плевать, ну вот это уже немножко за гранью. Особенно с учетом, как бы мы же воюем с этим Западом. Ну да, мы с Западом воюем, но мы покупаем серфинг и занимаемся абсолютно западным видом спорта, пока вы там подписываете контракт. Ну, с контрактами здесь сравнивать не стоит, потому что контракты все-таки многие подписывают исключительно за бабки, поэтому там нет никакой идеологической подоплеки. Но что касается общей идеологии, здесь проблемы. Кстати, сейчас эти чиновники кремлевские, они даже до конца не понимают, кто им Дональд Трамп, друг или враг, и также обсуждают, а что нам сейчас сделать, как нам задобрить американского президента, согласовать какие-то совместные проекты, ему что-то подарить. Но, получается, не все верят в то, что Трамп действительно поможет России. Давайте послушаем. В 2026 году, я думаю, нас ждут очень непростые переговоры относительно мира или мирной сделки. Что касается Трампа, вот уже было сказано про президента надежд. Я весь 25-й год от многих коллег слышал следующее, что Трамп это бизнесмен, что ему Украина не нужна, что он действительно откажет ей в помощи, нам Украину отдаст, потому что ему интересно зарабатывать деньги, ему интересна Арктика, Севморпуть. Вот он нам Украину отдаст и будет с нами зарабатывать деньги. Это, я сразу говорю, что это очень упрощенная картина. И именно поэтому эта картина, как вы видите, никак не реализуется. Потому что все намного сложнее. Хотя Трамп, конечно, бизнесмен, и он любит зарабатывать деньги, но он не может
Он не может оставить Украину без поддержки. И не ждите этого в 2026 году. Не будет такого. Хотя Трамп много раз говорил об этом. Да, вот, типа, если они не будут меня слушать, я просто уйду, пусть сами воюют. Этого не произойдет. И причин очень много. И в том числе и финансовых, кстати. Трамп не получит тогда тех инвестиций, которые сделала предыдущая администрация. Ну, если он разрывает с Украиной все отношения. Какие 350 миллиардов, которые он насчитал? Он не получит платы с Россией как модератор миротворческого процесса. Наконец, есть и политические причины. Его тут же демократы обвинят в том, что это есть Афганистан Трампа, что он предал демократию и оставил несчастную Украину один на один с русскими. Трамп оставил Украину без своих денег, но не оставил ее без военной помощи, он не оставил ее без разведданных, он не оставил ее без поддержки и не оставит в 2026 году. И просто не надо этих ложных иллюзий питать, как это происходило зачастую в 2025 году. И если Трамп вернется к новым санкциям, тоже давайте для нас это не будет неожиданным. Трамп это сделал в 2025 году. Напомню, что с 21 ноября введены санкции против двух крупнейших наших нефтяных компаний, Роснефть и Лукойл. Так вот, как оказывается, еще Трамп может сделать хуже России. Вы знаете, вот я его слушал, хочется сказать и да, и нет. Потому что, с одной стороны, все, что он описал в первой части своего видео, да, это действительно так. И мы видим это сегодня, что главное бабки можно было попилить, распилить Украину, сдать, подписать фонды на ЗАЭС, добывать биткоины и прочее, прочее, прочее. Но при всей моей критике Запада, как я уже не раз говорил, там все равно на сегодняшний день работают законы так, как они не работают нигде. И просто люди, которые говорили вот это, они оценивали Трампа так, как они оценивают Путина. Когда здесь сидит царь, и что он сказал, то и будет сделано, независимо от законодательной и разной базы. Все подомнется, все перепишется. То в Америке не так. Да, если бы Америка была условная, как Россия сегодня, действительно так бы оно и было. И да, и Трамп наш, и сделал бы, попилил бы, и плевать на всех и на все. Но поскольку там есть параллельные два вектора, которые идут, демократы и республиканцы, ну, грубо говоря, понятно, там это все намного сложнее, то ему не позволят даже сделать все то, чего он хочет. Ему хоть бы еще как бы до конца допетлять, чтобы это все нормально в Америке закончилось. Поэтому, да, поэтому действительно не все так однозначно. Но не потому, что Трамп непонятная личность, да потому, что законы там еще работают. В Америке я имею в виду. Да. Кстати, Трамп после встречи с Владимиром Зеленским во время пресс-конференции сказал, что после разговора с Путиным я понял и я верю, что он стремится к миру. Ну и буквально в тот же день Путин снова собрал второе за последние дни совещание с военными, и он поручил в 2026 году продолжить работу по созданию зоны безопасности в Сумской и Харьковской областях, ну а также приказал продолжать наступление на Запорожье. Так где тут мир, которому верит Трамп? Я не знаю, слушаешь их заявления, иногда кажется, либо нужно быть полным либо абсолютно не соображать, что происходит, либо играть настолько тонкую игру, что мы не понимаем, либо реально на тебя есть компромат. Но нет других вариантов, и они просто отсутствуют. Как можно говорить, я верю человеку, который хочет мира, и при этом он ведет наступление. Он угрожает ударить, он продолжает бить по мирной инфраструктуре Украины. Он угрожает ударить там Орешником или еще каким-то Посейдоном, прочей этой белибердой. Как можно после этого такое заявлять? Я не знаю. Я думаю, ему советники, конечно же, другие речи подкладывают и говорят, слушай, так нельзя в одни ворота играть. Почему он играет вот так? Большой вопрос. Ну, кстати, ему там заявили, что до Запорожья осталось всего ничего, и сейчас российские военные находятся в примерно 20 километрах от Сум. Но вот что-то пошло не так с Купянском, который уже несколько раз Путин захватывал. И давайте послушаем, что он вчера сказал. Попытки противника помешать развитию ситуации в самом Купянске тоже, конечно, нужно решительно пресекать. Я знаю, что вами предпринимаются соответствующие необходимые действия для этого. Главное командующий на Купянском направлении ликвидация формирований ВСУ, которые окружены восточнее Купянска, проводится в соответствии с утвержденным генеральным штабом замыслом. Окружены, еще окружены 15 батальонов, но ничего не получается.
То есть, когда российский, получается, по логике Путина, когда российская армия окружена в Купянске, это называется мы противодействуем попыткам ВСУ мешать нашему продвижению. Ну, это же вот идиотизм формулировок. Хотя на сегодняшний день даже зетовское сообщество видит, сколько среди них уже пишут, ну куда вы награды получили, а там есть видео, кто там написал, я не помню, из их стаи, говорит, у меня есть видео и аудио наши, которые находятся в окружении, их там долбят, а вы рассказываете вот такие вещи. И снова, говорит, 2-3 недели, через 2-3 недели освободим. Так вчера даже Министерство обороны России или какой-то там военный источник российский показал видео, где оккупанты выходят из Купянска, но они, конечно же, показали, что они якобы заходят и там берут все, но чуть ошиблись. Ну, это очень удобно, когда ты врешь, получается, куда-то люди идут, куда непонятно. А скажем, что они заходят. Ну, и сказали, что они заходят. А неважно, выходят они там, или сейчас через 5 минут их потом беспилотники. Это не важно. Видео показали, все, они заходят. Путин не в курсе происходящего на фронте от слова совсем. Об этом говорят российские Z-военкоры. Говорят, что он вообще не осознает реальной ситуации на фронте и в войсках, так как генералы его обманывают. Давайте послушаем. Верховного главнокомандующего обманывают, да? Представляешь, человек, который по должности является верховным главнокомандующим, доносит неправду. И человек не в курсе происходящего на фронте от слова совсем. Начиная с начала СВО. Сначала он этого сторонился, вообще просто генеральный штаб занимается. А сейчас он стал вникать, говорить вещи, которые, соответственно, не соответствуют действительности, в том числе по Купянску. Берем ситуацию с Купянском. Это то, что докладывается. Что конкретно было озвучено Владимиром Владимировичем? Что у нас все хорошо, укров там окружают и так далее. Ну, 15 батальонов. У меня детальная информация о нас довольно-таки устаревшая, то есть это где-то 1,5-2 недели назад. Естественно, я ее озвучивать не буду, но я прекрасно понимаю, что с тех пор обстановка и тогда была тяжелая, и, мягко говоря, она существенно расходилась с бравурными докладами. Но сейчас она изменилась, и изменилась резко, не в нашу пользу. По сути, уже даже военблогеры намекают, что страной управляет невменяемый человек. Да, но все равно они в конце себе еще такой маленький флажочек как бы перестраховки поставили. Мол, ну, царь хороший, бояре плохие. Это просто его обманывают. Если бы его не обманывали, то мы бы завтра уже Киев взяли. Но поскольку его обманывают, это все, его просто окружают плохие люди. Если бы не это, мы бы побеждали. Я смеялся, мне прическа очень вот этого товарища слева понравилась. Волосики вперед. Коля, как там он говорил, Железяка. Так вот эти два сидят. Вы понимаете, они не подозревают, что они реально ведут дискредитацию Путина. Ну, это каким нужно быть реально, когда ты не понимаешь, что у тебя страна ведет войну, что у тебя с экономикой, и тебе все врут. Ну, найми хотя бы, вот просто, ты же учил историю, что со Сталиным происходило. Найми еще какую-то компанию ребят, которые будут реально делать настоящие цифры и сводки тебе показывать, чтобы ты хотя бы в этом начинал ориентироваться. Нет, об этом речи никакой не идет. И да, действительно, в чем-то они правы, его действительно обманывают, но если бы его не обманывали, мы бы давно уже победили. Я знаю, кто давно уже победил, всех и вся, это Адам Кадыров. Он снова получил новую медаль памяти первого президента Чечни. Награду ему вручил его отец на итоговом совещании в Грозном. Республиканский министр по национальной политике и внешним связям Ахмед Дудаев сообщил, что награда вручена за значительный вклад в обеспечение безопасности, стабильности и процветания Родины. Я вот, кстати, подсчитала, что только с начала полномасштабного вторжения в Украину Адам Кадыров получил как минимум 16 медалей и наград. Но это самый доблестный воин. Он просто очень талантливый парень. А вклад его в защиту страны и помощь страны, он столько чизбургеров жирает, что чтобы люди просто как бы не разжирели, которые живут в этих областях. Больше никакой заслуги в этом, разумеется, нет. Но обратите внимание, как они стоят и аплодируют ему. Некогда, чем славятся у нас кавказские народы? Как бы гордые, мужчины, характер. Они стоят, хлопают этому Адаму. Я думаю, половина из них совершенно точно понимает, что он никто, просто его готовят на трон.
Он не доживет до этого трона. Ему не дадут сесть на этот трон. Там много других волков, которые уже потирают лапы и ждут, пока начнется разрыв. Там есть более сильные позиции. Тот же, по-моему, Делимханов. Да. Но вот это, что они стоят, ему подхлопывают, опять же, Северной Корее простительно. Они давно в этом жили, они законсервировались, и там как бы весь этот цирк просто набирал обороты. А здесь же совсем недавно было не так. Здесь не Чеченская война была. Реально превратили, целый народ. Целый народ. Не все, конечно же. Там есть большое количество тех, кто реально понимает, что такое Ичкерия, и они дождутся этого момента. Обязательно дождутся. Но вот это вот сборище просто унижение, стыд и позор. Антон, а что они делают с этими медальками? Потому что вот все члены семьи Рамзана Кадырова получили как минимум 146 наград и медалей с начала полномасштабной войны. Ну, это, конечно, и медали, и ордены, там разные знаки отличия. Я вот подумала, что этими медалями можно как раз украсить новогоднюю елку. И вот видите, мне чат GPT помог это показать. Я убежден, что это, кроме как психологические комплексы, больше это никак нельзя охарактеризовать. У тебя есть все, тебе нужно сына посадить на трон, сам ты не сегодня-завтра, сканаешь, процитируем. Но такое количество медалей, кроме как психологические комплексы, это оправдать нельзя. Нормальный бы человек сказал: слушайте, стойте, какие медали? Даже если ему занимать место Кадырова-старшего, твои медали тебя не спасут. Кроме цирка в этом нет ничего. Но когда ты долго находишься вот в таких условиях, реально с психикой начинают происходить необратимые процессы. О чем мечтают сейчас дети так называемых СВОшников? Итак, есть мечта с елки желаний изучить танк и проехать на багги. Новый год — это, конечно, волшебный праздник, но вот даже его готовы превратить в пропаганду кровавой войны. Давайте посмотрим. Изучить танк, опробовать стрелковое оружие и проехать на багги. Для детей военнослужащих елка желаний эксклюзивная, а мечты у них особенные. Новый год – волшебный праздник, а потому даже командование ВВО встает под елку, чтобы исполнить детские мечты. В Рио командующего войсками Восточного военного округа генерал-лейтенант Михаил Носулев зачитал письма ребят, чтобы уже через несколько часов подарить им настоящее приключение. В учебном центре молодое поколение детально изучила все этапы подготовки. Современный танк не просто осмотрели, а благодаря мультимедийному симулятору освоили вождение боевой машины. Смогли юные курсанты поуправлять дронами и даже пострелять. Что потом вырастет с этих детей? Абсолютно это то, о чем мы не раз говорили. Они готовят для Кремля. Больше никаких объяснений нет. В принципе, когда дети военных и не хотят быть как папа, это нормально. Но когда ты понимаешь, что идет война, вопрос к их родителям, к матерям. Вы же должны понимать, к чему вас готовят. Тем более в самой армии уже люди многие не хотят подписывать контракты, не хотят ехать на СВО. Я имею в виду те, которые находятся в тыловых частях. Они прекрасно понимают. Но про ролики нужно делать и показывать стране о том, как мы живем и к чему, о чем реально мечтают дети. Вот мне люди реально прислали, рэпер Макан, по-моему, которого призвали недавно в России, мне вот человек, реально, который с ним вместе служит, пишет, его охраняют спецподразделения, с ним ходят вместе, спит сколько хочет, что хочет кушает, в каких-то он мероприятиях участвует. Один человек, который его снял тайком на камеру, посадили на 30 суток этого пацана. Опять же, для чего это было сделано? Чтобы показать, смотрите, даже такие звезды у нас идут в армию. Хотя на самом деле он служит в очень привилегированных условиях. В нормальном мире даже Санта-Клаус и там Дед Мороз ездит на оленях, а вот в России они приехали к детям на танке. Дед Мороз в камуфляже и Снегурочка, они вручили детям сладкие подарки. Разрешили примерить танкистские шлемы, и также это все произошло на Сахалине. Местные чиновники говорят о том, что прокатиться на танке Т-80 – это просто новогоднее чудо и мечта. Какое это может быть чудо и мечта, тем более зная Сахалин, что там происходит. Мне оттуда конкретно люди пишут, все разбитое, заводы закрытые, зарплат нет, цены бешеные. Но зато они катаются на танке и честно предупреждают, где будет финальная точка вот этих маленьких
судеб и к чему их просто готовят пополнить армию. Российская пропаганда пошла дальше, и даже террориста Путина поставили в новогодний ролик Простоквашино. Посмотрим. Дорогие друзья, пусть новогодняя елка будет украшена самыми приятными воспоминаниями. На каждом столе вкусные ватрушки, а на душе спокойствие и радость. И чтобы желания про шапки-ушанки, и не только, сбывались. А я всем желаю урожая богатого. С Новым годом, дорогие друзья! Это по сюжету, для тех, кто не в курсе, Матроскин и Шарик спорят о том, обращается ли Путин к россиянам на Новый год в прямом эфире или все-таки показывает консерву. Понимаете, сразу два интересных момента. Первый, понятно, ему роста добавили и стройным его сделали, но это ерунда, это хотели подлезать. А в остальном ведь все правда. Вы, если внимательно слушали, что он и в этом пожелании, что будут иметь россияне? Ватрушки на столе в новогоднюю ночь. У тебя мечта ватрушки в новогоднюю ночь на столе. И шапка-ушанка. Шапка-ушанка, ватрушки. И третье, говорит, что будущий урожай. Все как Путин говорит, да, в следующем году у вас будет большой урожай. Его не будет. Пожелание урожая. Ватрушки, шапка-ушанка и будущий урожай, которого никто так и не увидит. Ну, в принципе, людям рассказали правду. Да. Друзья, напишите, что вы о всем этом думаете. Также поставьте лайк этому видео. Антон, спасибо вам огромное за то, что присоединились. А вы, друзья, обязательно подпишитесь на наш YouTube-канал 24 и на YouTube-канала Антона Вот что. Всех с Новым годом. Желаю мира, счастья, процветания. Ну и ждем вас уже в следующих наших эфирах. До новых встреч. Всего доброго.